пусть не в жизни, но... Да. А, тоже для меня! И продлил пенсионный возраст. Видимо, решил, что остальные тоже будут жить вечно. Но мы не будем показывать пальцем, кто это. Мне бы не съешь, когда приносим мне куда-то. Чтобы они здесь уже не знали, где-то зубы, где-то зубы. Когда Володенька умрет, а он, как бишь, мажу умрет, его врачи умелы обратно воскресят. И вместо сердца и кишок поставят паровой движок, и россияне счастливы, когда заголосят. Паровой голос, снова здорово, обойтили зомбой. Паровой голос, снова здорово, самый лучший государь. Паровой голос, снова здорово, каждый россиянин рад. Паровой голос превратит Россию в волшебный цветущий сад. Когда щит зажалеет, и у железной Порши, ему реактор атомный монтируют пердак. И вот в 1100 году попал на атоманом ходу вернет, что паровой основной чечнеков и макак. Атомный голос снова здорово, обойтили самбай. Атомный голос снова здорово, самый лучший государь. Атомный голос снова здорово, каждый россиянин рад. Атомный голос превратит родину в волшебный цветущий сад. А после атомной войны не будет технологий. И дядя Вове жизнь продля нечистым голосом. И в големах фекального поселят его душу, чтоб не горел и не тонул большой говняный ком. Головы голос снова здорово, на животок похож. Головы голос снова здорово, да чего же он хорош? А между живыми и головой разница невелика. Сделать он в России счастливый на долгие века. Вова бессмертный, Вова бессмертный, обаятельный самбай. Вова бессмертный, Вова бессмертный, самый лучший государь. Вова бессмертный, Вова бессмертный, каждый россиянин рад. Вова бессмертный превратит Рашку в волшебный цветущий сад. Но раз мы про пожилых людей заговорили, то...